Привет. Готовишься к свадьбе? К свадьбе моей сестры, разве что. И где же твой спутник? Кто это он? Привет, я Бен. Я был ее пропуском в клуб до тебя. Вау, да неужели? Лететь еще долго, тебе что-нибудь принести оттуда? У меня все в норме с креатином, маленький член безопасности. У меня вовсе не маленький. Какой? Это тот самый мудак, с кем она познакомилась после Джонатана? Я бы никогда не замутилась таким, как он. Она просто катастрофа. Нашей свадьбе конец. Простите. Бен! Как поживаешь? Что между ними? Его бывшая разбила ему сердце. Этому парню нечего разбивать. Да ладно. Милая, смотри, кто тут. Кто это? Мой бывший. Джонатан. Родители так и хотят свести нас. Он нам как сын. Может, просто скажем всем, что мы вместе? Что? Я решу свою проблему, а ты можешь отомстить Маргарет. Она увидит нас вместе и не получит желаемое. Ни одна живая душа не поверит в то, что мы вместе. Я до сих пор вспоминаю ту самую ночь. Заткнись. Я серьезно. Несмотря на все остальное, было очень даже здорово. Правдоподобно? Я в деле. Дорогая, он здесь. Оу, а я теперь с Беном. По нашему сценарию, мы встречались тайком или только сошлись? Просто веди себя мило. Разберемся. Можно я полапаю тебя за правую ягодичку? Валяй. Я не лампа, Джим. Привет, малыш. Да вы издеваетесь. Нужно что-то посерьезнее. Милый жест. Милое платье. Не-не-не, горячо. А ты так и не научилась ждать. Fuck it, it's fine. Как в «Титанике». Они смотрят? Не пародируют «Титаник». Ну все, они ушли. Боже мой! У тебя что, бородавка на заднице? Нет. Какого хрена? Какого? О, боже! Проверь у себя. Все чисто. Наверное, мне надо было проверить так же. В чем дело? Ты серьезно? Fuck it, it's fine.